Цыпленок Пи. Желтая страничка альбомная, капелька цветняшка довольная. Капельки полянку раскрасили, зернышки листочком украсили. Эй, малыш, посмотри, здесь живет цыпленок Пи. Эй, малыш, посмотри, здесь живет цыпленок Пи. Это цыпленок Пи. Пи-пи-пи, я цыпленок Пи. Посмотри, крылышки мои. Я люблю зернышки клевать. Никому я не дам скучать. Пи-пи-пи, я цыпленок Пи. Ты за мной это повтори. Пи-пи-пи, я цыпленок Пи. Ты за мной это повтори. Много я рассказать могу. Малышу сразу помогу. Научу весело играть. Мир большой будем изучать. Пи-пи-пи, я цыпленок Пи. Ты за мной это повтори. Пи-пи-пи, я цыпленок Пи. Ты за мной это повтори. Пи, где ты? Мама? А это курочка Коко. Курочка Коко просыпается, в желтые цвета наряжается. Капельки одежду раскрасили, красным хохолок ей украсили. Ко-ко-ко, это кто? Это курочка Коко. Ко-ко-ко, это кто? Это курочка Коко. Мама! Малышу дам сейчас совет. Говори всем в ответ привет. Если ты встретил друга вновь, твой привет должен быть готов. Привет! А в шкафу у малыша красота и чудеса. Эй, малыш, не робей, выбирай их поскорей. Пирамиды и мячи, тут скакалки и шары. Погремушки встали в ряд, все зовут играть ребят. Пирамидка! Пирамиду мы берем, все колечки разберем. Разберем, разберем, все колечки разберем. Пирамида, да-да-да, начинается игра. Так. Пирамиду мы берем, все колечки соберем. Ты колечко выбирай, из большого начинай. А потом, ну а потом, чуть поменьше мы берем. Пирамида, да-да-да, начинается игра. Пирамида, да-да-да. Да, теперь все правильно. Солнышко за тучкой спряталось уже. Спать давно пора ложиться и тебе. Спи, малыш, улыбайся, отдыхай во сне. Крылышком наш цыпленок машет детворе. Звезды на небе синим для тебя горят. Кубики. Желтая страничка, открыт альбом. Тут цыпленок Пи нам поет о том, что играть, малыш, нам пришла пора. Капельки цветняшки кричат ура. Эй, малыш, посмотри, нас зовет цыпленок Пи. Эй, малыш, посмотри, нас зовет цыпленок Пи. Это же наш цыпленок Пи. Много я рассказать могу. Малышу сразу помогу. Научу в кубики играть, башню строить, а затем ломать. Пи-пи-пи, я цыпленок Пи. Поскорей,
руки бери. Пи-пи-пи, я цыпленок Пи. Поскорей кубики бери. Будем мы умными расти. Ты малыш, я цыпленок Пи. Мы с тобой навсегда друзья. Про друзей забывать нельзя. А кто же научит цыпленка строить башню? Ну, конечно же, курочка Коко. Курочка Коко появляется. Развивать цыпленка старается. Башенка из кубиков строится. И цыпленок с башней знакомится. Ко-ко-ко, это что? Убежала малышка. Башня снова не получается. Как же быть? Как же быть? Наверное, нужно друзей пригласить на помощь. В ручки кубики берем, друг на друга их кладем. Желтый, белый, красный, синий. Будет башенка красивой. А зеленый? Да, и зеленый. Вот она, башня. Башня вух. Кубик вам получился, тарарам. Снова кубики берем, друг на друга их кладем. Зеленый, красный, белый, синий. Будет башенка красивой. А желтый? Да, и желтый. Ура! Башня получилась! А за помощь обязательно нужно благодарить. Если мама кашу варит, кормит малыша, тут нужны нам очень сильно важные слова. Спасибо, пожалуйста, важные слова. Спасибо, пожалуйста, говори всегда. Башня построена, и все игры сыграны. Пришла пора прощаться. Новый день постучится солнышком в окне, а пока, мой хороший, нужно спать тебе. Мама будет цыпленка крепко обнимать, глазки, щечки цыпленка нежно целовать. Игрушки в нашем сказочном шкафу, мячик, мишка, кукла, кубики в углу. Разноцветные башни. Желтая страничка, открыт альбом. Солнце желтым лучиком светит в дом. Капельки-цветняшки шалят с утра. Разноцветных кубиков тут гора. Эй, малыш, посмотри, здесь живет цыпленок Пи. Эй, малыш, посмотри, здесь живет цыпленок Пи. Привет, цыпленок Пи. Какая большая стройка у тебя здесь идет. Будем мы умными расти. Ты, малыш, я цыпленок Пи. Мы с тобой навсегда друзья. Про друзей забывать нельзя. Пи-пи-пи, я цыпленок Пи. Ты за мной танец повтори. Пи-пи-пи, я цыпленок Пи. Ты за мной танец повтори. Получился беспорядок. Что же скажет курочка Коко? Пи-пи-пи, у тебя тут из кубиков гора. Нужно гору разобрать, беспорядок весь убрать. Самое время позвать друзей на помощь. Гору вместе разберем, беспорядок уберем. В ручки кубики возьми и по цвету разложи. Котенку зеленый, лисенку красный,
Зайчонку белый, волчонку синий, а мне цыпленку желтый. Ура! Дело пошло! Вместе спорятся дела. Хорошо, что есть друзья. Башни строятся, смотри, разноцветные они. У котенка зеленая, у лисенка красная, у зайчонка белая, у волчонка синяя, а у меня цыпленка желтая. Молодцы, друзья! Теперь на полянке порядок. А сейчас нужно и себя привести в порядок. Малышам дам один совет. В час, когда наступил обед, малышам ручки нужно мыть. Очень важно это не забыть. Мыло мылим раз, мылим два, под водичку раз, моем два. Чисто стало, да, чистота. Посмотри скорей, красота. Все наигрались, умылись, сказали курочке Коко спасибо за вкусный обед, а теперь пора отдыхать. Солнышко за тучкой спряталось уже. Спать давно пора, ложиться и тебе. Мама ласково спросит, почему не спишь, мой любимый, добрый, ласковый малыш? Звезды на небе синем для тебя горят, цветом желтым сияет. Бежит, спешит. Глазки открывай, мой малыш, скорей. Новый день стучится, он у дверей. Ты окно распахни, мир прекрасный посмотри. И кровать заправляй, утро новое встречай. С добрым утром, цыпленок Пи. Пи-пи-пи, я цыпленок Пи. Посмотри, крылышки мои, я люблю новый день встречать. Никому я не дам скучать. Пи-пи-пи, я цыпленок Пи. Ты за мной танец повтори. Пи-пи-пи, я цыпленок Пи. Ты со мной утру подмигни. Будем мы умными расти. Ты малыш, я цыпленок Пи. Мы с тобой навсегда друзья. Про друзей забывать нельзя. Пи, а ты уже умылся и почистил зубы? Посмотри, утро за окном. Моем ручки мы, а потом очень важно не забывать зубную щетку и пасту брать. Зубы мы чистим, мой малыш. Говорим микробам кыш-кыш-кыш. Зубы чистые стали, да. Улыбнулись всем, красота. Бусы порвались. Капельки цветняшки вздыхают, ах. Бусы разноцветные в их руках. Ниточка разорвана, как же так? Курочка Коко огорчилась, ах. Как же быть, как же быть? Нужно бусы починить. Как же быть, как же быть? Бусы маме подарить. Как же быть? Нужно всем вместе попробовать починить бусы. Сделаем для мамы бусы, подарим зеркало
для мамы рядом поставим. В зеркало посмотрит, ах, как красиво, сразу улыбнется, скажет спасибо. В ручку бусину берем, не отверстие найдем, ниточку другой рукой в бусинку вдевай со мной. Это же настоящее волшебство! Бусинка за ниточкой снова и снова, ниточка за бусинкой, вот все готово. Делать мне подарок маме приятно, бусинка за ниткой, все мне понятно. Ручку бусину берем, вне отверстие найдем, ниточку другой рукой в бусинку вдевай со мной. Как здорово! Вот и готовы бусы для мамы. Она очень обрадуется. А вот и вечер за окном. Всем пора в кроватки. Новый день постучится солнышком в окне. Нужно спать тебе. Мама будет цыпленка крепко обнимать, глазки, щечки цыпленка нежно целовать. Фигуры. Желтая страничка, малыш, смотри, ходит по полянке цыпленок Пи. Перед ним фигуры, квадрат, кружок, рядом треугольник, звезда, цветок. Эй, малыш, поспеши, на полянку выходи, будем вместе мы играть и фигуры изучать. Здравствуй, цыпленок Пи. Всем привет, я цыпленок Пи. На фигуры, малыш, смотри. Тут квадрат, тут звезда и круг. Будем с ними играть, мой друг. Пи-пи-пи, я цыпленок Пи. Ты за мной танец повтори. Пи-пи-пи, я цыпленок Пи. На фигуры, малыш, смотри. Треугольник, цветок, квадрат. Нужно нам их с тобой собрать. Мы друзей пригласим играть и фигуры станем изучать. Кажется, никто не знает, как играть с фигурами. Курочка Коко появляется, всем друзьям она улыбается. Смотрит на фигуры и на друзей, говорит, смотрите сюда скорей. Вот коробка, вам, друзья, необычная она. Все фигуры соберет, поиграть нас всех зовет. Ой, коробка непроста, посмотри, она пуста. Как же нам ее открыть и фигуры все сложить? Треугольник и квадрат ждут решения, ребят. Ты подумай, не спеши, и коробку рассмотри. В ней для каждой своя дверь, ты скорее ее проверь. И фигуры выбирай, их в коробку отправляй. Наш цветочек ты возьми, каждой дверце приложи. Раз, два, три и раз, два, три. Вот и дверку мы нашли. На звезду теперь смотри, дверь такую же найди. Молодец, вот и она, вся задача решена. Теперь мы узнали, как занимательно играть с разными фигурами. А сейчас пора мыть руки
и садится за стол. За столом посидим, друг на друга поглядим. Если каша на столе, ложки быть у нас в руке. Ам-ам-ам-ам-ам, ложку дайте малышам. Ам-ам-ам-ам-ам, очень вкусно нам-нам-нам. Даже для игрушек тоже наступает пора отдыхать. Спят игрушки в нашем сказочном шкафу. Мячик, мишка, кукла, кубики в углу. Спи, малыш, улыбайся, отдыхай во сне. Скажем утром привет, ты мне, а я тебе. Хвостики. Желтая страничка, цыпленок Пи. Он сегодня грустный, малыш, смотри. Хвостик потерял, не найти нигде. Каждый уголок осмотрел уже. Где мой хвост? Не пойму. Головой я покручу. Право-влево, нет его. Где он, мамочка Коко? Привет, цыпленок Пи. Ты расстроился, потому что потерял хвостик? А он у тебя на месте. Посмотри в зеркало. Эй, малыш, я цыпленок Пи. Желтый хвостик у меня, смотри. Хвостик нужен зайке и лисе, волку, птичке и, конечно, мне. Пи-пи-пи, я цыпленок Пи. Где мой хвостик? Ты посмотри. Пи-пи-пи, я цыпленок Пи. Где мой хвостик? Мне покажи. Если хвостик взять и потерять, птичке трудно без него летать. Кот и зайка сразу загрустят, вместе с волком хвост пойдут искать. Да, хвостик терять не нужно никому. А уж если кто-то его потерял, то обязательно нужно помочь его найти. А в шкафу у малыша интересная игра. Ножки, хвостик, голова. Из картинок кутерьма. Посмотри-ка на друзей и сложи их поскорей. Ножки, хвостик, голова. Тут смекалка нам нужна. Пять героев, пять цветов. Разложить их, будь готов. А затем не зевай, все фигуры собирай. На картинке посмотри, всех друзей скорее найди. Кот, лисенок, синий волк, и цыпленок, зайчик, скок. Ножки, хвостик, голова. Все на месте, да-да-да. Ты картинки размешай и еще раз поиграй. Замечательная игра получилась. Но вот незадача. Как же поиграть с друзьями, если у тебя есть игрушки, а у них нет? Эй, малыш, скорей послушай важный мой совет. С другом нужно поделиться, в этом весь секрет. Если с другом поделиться, станет веселей. Все на свете станет ярче, будет мир добрей. Если с другом поделиться, то одна игра сразу в 10 превратится, капли волшебства. Если с другом поделиться, станет веселей. Все на свете станет ярче, будет мир добрей. Игры сыграны, важные уроки пройдены. Пора отдыхать. Ждет тебя кроватка, мой малыш. Почему, хороший мой, не спишь? Я тебя...
тебя в кроватку положу, песенку для сна тебе спою. Пи-пи-пи, спи, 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 загораются огни, засыпай поскорей, завтра будет новый день. Домик для облака. На страничке желтой жара и зной, солнце светит ярко, ой-ой-ой-ой. Вся природа прячется от жары, ищет тень прохладную, посмотри. Зной, жара, зной, жара. Солнце светит, да-да-да. На тебя, на меня, на деревья и дома. Для цыпленка Пи головной убор, курочка и капли несут с собой. Если светит солнце и летний зной, голову цыпленок свою накрой. От жары, кепку желтую возьми. В летний зной, кепкой голову накрой. Доброе утро, цыпленок Пи, сегодня жаркий день. Жаркий день, солнце летний зной, кепкой голову свою накрой. На полянку смело выходи, ждет тебя там твой цыпленок Пи. Пи-пи-пи, я цыпленок Пи, ты со мной танец повтори. Пи-пи-пи, я цыпленок Пи, ты со мной солнце подмигни. Ну вот, все укрылись от летнего зноя. А что это за грустная песенка? Солнце светит целый день, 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 день. Не найти нигде мне тень, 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 тень. Где же мне искать свой дом, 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 дом? Я хочу укрыться в нем, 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 нем. Ой, боюсь, боюсь, боюсь. Испарюсь я, испарюсь. Если домик не найду, пропаду я, пропаду. Кажется, курочка Коко знает, как помочь облаку. В стороне не стой, не стой, дом для облака построй. Крыша, стены и труба, будет новая изба. Кнопки из мозаики бери, бери. По картинке дом из кнопок собери. Зеленые у нас в руках, синих, белых, желтых, как их много, ах! Тень для облака найди, дом скорее собери. Будет летняя жара, нам с тобой не страшна. Кнопки из мозаики бери, бери. По картинке дом из кнопок собери. Красные, зеленые у нас в руках, синих, белых, желтых, как их много, ах! Ой, домик рассыпался. Если друга огорчил и игрушку повредил, скажем, это не беда, посмотри ему в глаза. Ты скажи, извини, все исправить помоги, другу руку протяни, крепко друга обними. Ура, друзья все починили. Если вдруг покажется на миг неудачный день тебя настиг, будет мама рядом, и тогда вместе вспомним песенку для сна. Пи-пи-пи, спи, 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 загораются огни,
засыпай поскорей. Завтра будет новый день. Портрет. Желтая цветняшка кричит привет. Малышу покажем мы желтый цвет. Желтые цветочки и желтый луч. По нему я к солнышку заберусь. Желтый луч, желтый луч. Не боится грозных туч. Желтый цвет, желтый цвет. Солнце желтого привет. По песочку желтому ходит пик. Желтым цветом перышки посмотри. Желтая пчела желтый мед несет. Чай с лимоном желтым нас пить зовет. Желтый мед у пчелы. В желтый красятся цветы. Желтым цветом наряд у пчелы и у цыплят. Привет, цыпленок Пи. Посмотри, это же твой портрет. Эй, малыш, я цыпленок Пи. Желтый я, ну-ка посмотри. Желтый хвостик, крылья, голова. Я как солнце или как пчела. Пи-пи-пи, я цыпленок Пи. Ты за мной, танец повтори. Пи-пи-пи, я цыпленок Пи. Ты со мной, солнце подмигни. Цыпленок Пи, друзья тоже захотели сделать свои портреты. На волчонка посмотри и мозаику бери. Синий-синий-синий цвет. У волчонка есть портрет. На кого похож? На волчонка. Вот портрет, мой портрет. Вот спасибо всем в ответ. На зайчонка посмотри и мозаику бери. Белый-белый-белый цвет. У зайчонка есть портрет. На кого похож? На зайчонка. Вот портрет, мой портрет. Вот спасибо всем в ответ. На лисенка посмотри и мозаику бери. Красный-красный-красный цвет. У лисенка есть портрет. На кого похож? На лисенка. Вот портрет, мой портрет. Вот спасибо всем в ответ. На котенка посмотри и мозаику бери. Выбирай зеленый цвет. У котенка есть портрет. На кого похож? На котенка. Ну вот, теперь у каждого есть свой портрет. Но только возле шкафа получился беспорядок. Дам совет малышам, всем порядок нужен нам. Все игрушки убирай, за собой не забывай. Мы уберем игрушки мы. Мы с тобою молодцы. Порядок навели, и теперь можно спокойно спать. Будешь ты во сне расти быстрей. Завтра станешь ты на день взрослей. Будет мама рядом навсегда. Песенку споет тебе для сна. Пи-пи-пи, спи, спи, спи. Загораются огни. Засыпай поскорей. Завтра будет новый день.
клетке желтой цыпленок спит. Курочка с подарком к нему спешит. Будет мой цыпленок играть с утра. У меня сегодня дела, дела. Что же там? Что же там? Интересно очень нам. Просыпайся, пей скорей. Тут подарок у дверей. Доброе утро, цыпленок Пи. Кажется, тебя ждет сегодня что-то интересное. Просыпаться пришла пора. Утру я прокричу ура. Зубы чищу и в душ бегу. Я готов, я играть могу. Пи-пи-пи, я цыпленок Пи. Ты за мной, танец повтори. Пи-пи-пи, я цыпленок Пи. Поиграть со мною приходи. Какая большая коробка! Как же ее открыть? Ой, ножницы! Осторожно, малышам, скажем громко по слогам. Осторожность нам нужна, тут опасность, да-да-да. Острые предметы в руки не бери, взрослого на помощь сразу позови. Ножницы и вилки, ножик и игла без присмотра могут уколоть тебя. Сколько тут всего! Можно устроить настоящую стройку. Стройка, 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 в стороне не стойка. Инструменты выбирай, стройку нашу начинай. Мы дома с тобой построим, крыши, домики укроем. Раз кирпич, два кирпича, и у дома есть стена. Стройка, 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 в стороне не стойка. Инструменты выбирай, стройку нашу продолжай. Мы гараж построим рядом, будет дом с красивым садом. Тут машина и забор. Ой, закончился набор. Стройка, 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 в стороне не стойка. Результаты оцени, стройку нашу заверши. Молотки и дрель убрали, шпатель рядом, ох, устали. Вот последние штрихи, мусор нужно увести. Молодцы, друзья! Вы построили целый город, как настоящие строители. А иногда можно так заиграться, что сон наступает во время игры. Спи, мое сердечко, сяду на крылечко, на тебя я посмотрю, как же я тебя люблю. Глазки, носик, щечки, мы покажем ночке. Ручки, ножки, спинку спрячем под простынку. В гости заглянули к цыпленку Пи. Что тут происходит, малыш, смотри. Желтенький цыпленок в окно глядит. За окном автобус бибип, бибип, бибибип. Он поет и в дорогу нас зовет. Бибибип, бибибип. И цыпленок, выходи. Привет, цыпленок Пи! Сегодня за тобой приехал автобус? Эй, малыш, я цыпленок Пи. На автобус скорей смотри. Он в дорогу
друзей зовет. Кто со мной, выходи вперед. Пи-пи-пи, я цыпленок Пи. Бип-бип-бип, за нами повтори. Приглашает автобус в путь. Взять с собой друга не забудь. Как здорово отправиться вместе с друзьями в поездку на автобусе. Я автобус бип-бип-бип, развозить я всех привык. Если ты собрался в путь, заходи, садись, мой друг. Бип-бип-бип, песенка моя, пристегни ремешком себя. В кресло ты поскорей садись, приготовился, держись. Раз, два, три, крутятся они. Едем, едем, едем мы. Вправо руль я поверну, правой фарой подмигну. Влево руль кручу, кручу, пой со мной. Едем, едем мы с тобой. Как увижу светофор, красный свет, команда, стой. Я нажму на тормоза, остановимся тогда. Бип-бип-бип, песенка моя, едем ты и я. Бип-бип-бип, песню пой со мной. До свидания, светофор. Если в дождик я качу, щетки-дворники включу. Шик-шик-шик, споют они. Окна чистые, смотри. Моя, утомились все мои друзья. Бип-бип-бип, снова дальний путь. Пассажиры отдохнуть. Ух, друзья накатались. А уже стемнело, и пора возвращаться домой. Спи, мое сердечко, сяду на крылечко, на тебя я посмотрю, как же я тебя люблю. Глазки, носик, щечки. Путь-дорога. Капельки-цветняшки зовут ребят, что-то нам они показать хотят. Курочка Коко и цыпленок Пи едут на автобусе бип-пи-би. Всех друзей соберем, в путь-дорогу позовем. Волка, зайца и кота, и лисенка, да-да-да. Привет, цыпленок Пи. Сегодня у тебя большое путешествие. В путь-дорогу собрались, ура! Кот, лисенок, заяц, волк и я.
очень весело, друзьям в пути. Мир большой, за окно смотри. Едем, едем, ура, ура. Едем, едем, и ты, и я. В окна смотрим, туда-сюда. Заскучали мои друзья. Ну вот, друзья уже заскучали. А путешествие еще не закончилось. Что же делать? Будь внимательным, дружок, посмотри-ка на кружок. А теперь в окно гляди и круги скорее ищи. Круглый шарик, круглый мяч, и у зайчика калач. Солнце круглое, смотри, и у яблок есть круги. Всем внимание, квадрат, поиграть он тоже рад. А теперь вокруг гляди и квадраты отыщи. Дом квадратный и окно, и дорожный знак еще. Вон в песочнице квадрат, и на столбике плакат. Треугольник ищем мы, ой, внимательно смотри. И в окно, и на дорогу отыскать его попробуй. Крыша дома, молодцы, елки, знаки и кусты. Треугольные флажки, ой, и носик у лисы. За увлекательной игрой дорога пролетает незаметно. И друзьям пора прощаться, но только для того, чтобы снова встретиться потом. Если расставаться пришла пора, до свидания другу скажи тогда. А еще спасибо за день вдвоем, вместе много дней еще проведем. До свидания, до свидания, говорим мы всем на прощание. До свидания, встреча снова ждет. На часах тик-так, начался отчет. А в сладком сне с друзьями можно никогда не прощаться. Спи, мое сердечко.